Вот такой, ребят, аппаратик. Это у нас холодильник Орск, 65-й год. Вот номера, номер кузова 20329. Получается 20 тысяч, да, 329. Да. Вот такой довольно ранний. Вот в таком виде. Все. Это у нас квартиры рядом с удельной. Он все в таком виде. Сейчас будем пробовать его запускать. Вот здесь все вот в таком состоянии. Непонятно чего здесь что. Сейчас будем разбираться. Вот провод, этот вилка. Кстати, оригинальная. Вот тут все вон коротыши. Все болтается на соплях. Сейчас попробуем запустить. Посмотрим, запустится ли Орск. Вот. Сейчас будем пробовать. Первая продувка 65-го года. Вот, ребят, видите, вот такой вот провод. Видите, что творится? Он внутри весь сгнивший. Такую проводку надо менять. Хотя вот на вид он вроде целый весь, но внутри, видите, что делается? То есть, если вот здесь внутри вот так вот его пережать один раз, все, тут будет коротыш. Вот даже сейчас щелкает там все. Вот это все. Да, даже сейчас вот не запустить даже в таком виде, потому что вот это все, видите как? Обязательно все проверяйте перед пуском, иначе будет фатально все. Человек говорит, что-то не работает у него. Говорит, что-то коротит. Вот такие вот провода. 65-й год. Видите, что творится? Изоляции нет никакой. Вот, начали немножко ремонт. Хотим запустить, посмотреть. Холодильник Орск, 65-й год. Так, ребят, значит, сделали здесь. Провод заменили, времяшки пока здесь такие кинули. Ну, все заизолировали. Вот пусковое реле. Здесь тоже всю проводку перебрали, которая идет. Здесь 3 провода. Ну, пусковая и рабочая. Вот. Пружины все на месте. Поставили вот эти транспортировочные, чтобы ничего не потерять. Все, сейчас будем запускать. Давай. Наша любимая рубрика. Запуск Орска 65-го года. Щелк, что-то где-то щелкнул. Так, стоп. Проверяем, свет есть. Так. Лампу вот такую поставил, пока светодиодную. Концевичок работает. Это у меня здесь выключено. Так, запуск. Пиздец! Вот так вот. Работает. И тихо, послушай как. Ну, надо бы выключить, конечно, пушку. Запустился? Да. Запустился, может, да. трубочки. Так, ну все, сейчас. А покупали не рабочий был. Ну, видели сами с проводкой с какой. Сейчас будем смотреть, пойдет ли фреон, есть ли утечки. Включусь. Так, вот еще один холодильничек, Юрюзань, 64-й год. Это у нас ДХ-175, вот заводская этикетка, видите, номер тут а вот там свой. Вот здесь, то есть ни разу почти даже не мытый, может и не мытый даже. Вот все вот в таком вот виде. Паутина, здесь пыль. И вот такая была бумажка у компрессора. Открывай. Сейчас посмотрим, что там было. Газета. Какого года-то хоть? Открывай. Он дребезжал. Ты открывай. Видео-то идет, время идет. Ага. Год смотри. Он сколько? Город Киев. 80-й год. Что за газета-то? А, ну тут КСС. видишь про каждый это.
Ну, это СССР. В общем, вот такая вот газетка была подсунута, подторкнута вот здесь у компрессора где-то вывалилась. Хорошо, вот сейчас будем продувать и на реставрацию. Вот такой вот Юрюзань. Это здесь мы снимали, демонтировали. Было не вынести никак, в пролет ни дверной не проходил. А так весь комплект, весь это самый комплектный. Вот такой вот голубенький. Вот. Это у нас ранний. Видите, еще вот эта вот крышка морозилки алюминиевая идет. Тут все завод. Лампочка уже мененная в 90-х годах. Здесь все целое. Вот видите, направляющие, когда вот сломанные, люди начинают пользоваться тазиком и здесь вот все шкрябать, и потом эмаль протирается до металла и будет ржавчина. Поэтому направляющие заказывайте у меня. На 3D принтеры сделаны, мощные, крепкие. Но на Юрюзани сами вот их не поменяете. Там закладные, с другой стороны гайка. Вот это все не открутить. Это надо ванну демонтировать и делать. Вот Так что проблем. вот такой вот аппаратик. Здесь, кстати, тоже вот все целое. И вот видите, это ранние двойные идут балконы, алюминиевые вот такие. Вот, а на более поздних по одной, по одной толстой. Плохо закрывали. Да, вот этот самый фруктовница билась сюда, ну потому что она болталась. И вот это очень важные вещи, направляющие штучки. И стекла не было, во-первых, стекло будет было. стоять. Было. Вот, но оно было. Так что вот такой вот аппарат. Даже, по-моему, ни разу не ремонтировался. Потому что, да, вон фильтр, вон видите, фильтр заводской еще. Юрюзань хорошо делали в Челябинске. Вот так. Вот его запчасти. Все. Вот губа нижняя. Две полки. Вот одной только не хватает из всей конструкции полуполочки. А так все, даже вот для льда оригинальный две штучки. Свои фирменные. Да. Так что вот и для фруктов, видите, тазик эмалированный, тяжелый. Это ранний. Потом уже из пластика И начали всё, делать. Ну это миска просто. Да, то, что с этого самого. Вот такой вот, в общем. Давай туда пружинить. Первая продукция. Так, все, электрику проверили. Первый пуск. Давай. О! Включился, ну все правильно. Реле-то я поставил. И лампочка работает. Термостат точнее. Все заработало. Лампочка горит. Да. Вот. Ну там Лампочка мененная. Ильича стоит. Такой вот не ставьте. Лучше ее подвыкрутить, то сейчас нагреется. Вот так. Сейчас будем проверять, морозит или нет. Что-то тишина.